Я приехал из далекой страны. Я приехал из Колумбура. Я приехал сегодня выступать. Меня пригласили сказать слово. Сегодня во что бы это ни стало, мы должны перебраться за чертополох. Давайте забудем все наши обиды и истории. Но позже мы принесем еще один камень. Камень-то. Говоришь много. Когда я вновь стану золотой рыбкой, ты себе представляешь, какая подлость. Ни одна корова не полетела. Все позвали в мужнюю и в древней. Много себе позволяете, суда. слова. Правда, приголомшло бы для перших слів. Ви, мужик, не знаєш? Вовремя труми, на плит. За Бог почухай, ведь за тобой всю жизнь хостиком не бачить. Да? Я не люблю вас. Матят, где она? Где та женщина? Я понимаю. Ревнуете? Я должна знать, что вы знаете о Боге. Ничего не говорит. Что может быть больнее, чем то, что когда узнаешь? Что ты не любил? Я ее не прошу. Я найду ответ. Они шверялись тебя камнями. А ты их любишь? Я люблю тебя, Натаха Саковская! Я не люблю тебя. Я... Прошу, что вы мне нравитесь! Как <связь> <связь> я любил тебя, Елена! А сейчас что? Любишь? Чей сын? делать так, как ты сказал. Ведь любовь, она стерпит. Вот вы и врете. А давайте пойдем в с стерпим. <свят> Он дал тебе великое счастье родить человека. В стране нужны герои, а женщины рожают А за радость своего дитятки можно все. Да что, это же не котенок. Заболеет, умрет, затаскает потом по судам. Разве это жизнь? Родить родили, и выбросили. Порадуйся! Каждый думает, но как не будет. Знаешь? Что есть? Ой, побежал, ой, с плачком, в саду на сливочку. Моргай. Моргай. Слухай, ты спишь? Четыре стола. Да ты хоть сядь, пока я же не еду еще. морда например. я не мечтаю, чтобы рядом со мной оказался тот, кому адресовалось это письмо. А почему здесь номер на ксероксе распечатан? Мы теперь, ты же что не читаешь, да? Теперь у нас другое на уме. Кнопочку нажал, и все, и готово. Как ты дел, да? А почему он ничего не говорит? А? Скажи что-нибудь. Я не есть. Я не выспался, а я хочу есть, я хочу пить, я хочу писать, я, я потерял мою руку так, да я не выспался, и а я, в общем, короче, я умираю. У меня прям как не ешь, не пьёшь. Ты еще и хлебом. А чей? Макароном. Ешь, ешь, конечно, иди не надо давать внимания, внимание. Но вот так должно это тут не забывать. Я считаю необходимым. Я ем. Снег приходил гномик и говорил: давай подписи. А гномик обидел, не писал. Да, да давно так не смеялась. Никто, никто, Ник никто, Ник никто. Я его уже где-то видела. На какой-то другой шамойке. Кто? Ну, Бывали же случаи коллективного побеждательства на изолированных базах. Что? А? Я себя. Ведра больные. Сразу видно, что вы не болеете. А тут подходит какая-то тупая рожа. Вышел, шо, хлопцы? Надумал и стрелять? главное, брось салют и не спеша, чтобы не дрогнула рука! Ой, хорошо! Ой, хорошо! Я люблю в ней В ногу! ногу! Солнце! наши мечты не скрыли! Ты посмотри, как она тварь за ним ускакала! Что бы такое не собрать? А вот что, сорока я им прав. Я же сказал вам русским языком. День у меня свободный нет, приходите после завтра. Как ты лжешь? И не мигай же хлопцы брыхать. Я пульту А мне от тебе ничего не треба, таточка, иди себе геть. Гадина. Валит нога. Вася, я тебе прошу. прощу. на тваринка. Слухай, прийди мене слухай, чесне слово. Як смішно це звучить. Я, сліпа людина, бачу сон. Боже, який же ужас ніколи не бачити білий світ. Привакуй. Що ти бачиш? Не нужно було тоді на мене дивитися. Слухаєш, не нужно! Хіба ми можемо знати, що відбувається перед нашими мертвими очима? В країні сліплюхи однокласний король. Ты, ебать, я с тобой не говорила, но говорила про Бога Остар. Mm. Не, он не верит, потому что он рос. Зря мы, конечно, в Бога не верим. А того мы и кричим без срака, что наказание впереди. Душу лечить мы пока не научили. Глянь, Мананэ, будешь что-нибудь побачить? Скажи, что у нас над головой? Борис конечно, Спрашивать будут. как в школе. Да. Все. Как хорошо, я понимаю Бога. И животное его тоже достали. Говорят, что нет Бога. Я поверила. Соседом связалась. У него семья, жена, как электровоз. Мне таких друг дулей вывезло, что до сих пор, как делаю вот так, вот здесь болит. Я облако Мне страшно. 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 Я конечно, создание, я человек! Чего И каждый спектакль, и каждый спектакль. <решит> Граждане, большая просьба. Уходя, выключайте сеть. <решит>